Всем привет! Приехали на рыбалку. Вон там поплавок стоит. Вот. Закинули, пока что ничего не клюет. Ребят, клюнул такой вот ротанчик с ладошку на навозного червя. Рыбалка подходит к концу. За всю рыбалку я поймал одного ротана. Вот такого вот с ладошку. Вот. Всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на канал.